Кто вставил ему в жопу эту ракету? Твою ж мать. Меня это не ебет. Всади ему пулю в коленку. Ну, будем брать. За что? За жопу, конечно. Ну что, засадим этим Терриком. Давай, мыло я взял. Сука, блядь. Джон Мыло Мактавиш. Персонаж с обостренным чувством справедливости и готовностью во что бы то ни стало действовать вопреки всему. Капитан Прайс на разных операциях обращает внимание на идейных оперативников для привлечения внимания в свою команду. Так было с Кайлом Газгариком и значит с Джоном тоже. Процесс вербовки Мактавиша Прайсом в ОТГ-141 проходил как с Кайлом, а Саймон брали, видимо, сложнее история. Хватит ублажать похоть извращенными способами. Старый мудак. Who are you? Who are we? We are that platoon. Who are you? Who are we? We are that platoon. ОТГ-141 – та группа, которая может что-то решить, а не топтаться на одном месте. Но курирует группу Кейт Ласвелл, отчитываясь Шепарду, а тут все сложнее. Вместо того, чтобы захватить Гасана, Джон и Саймон, ведомые инстинктом, встали на защиту своих братьев по оружию у сбитого вертолета. Ирония судьбы витала в воздухе. Возможно, даже если бы они выполнили приказ, генерал Шепард, допустив роковую ошибку в планировании, обрек бы операцию на провал, позволив Гасану ускользнуть в лабиринте превосходящих сил. Я прошу прощения, что перебиваю. Ты мой командос. Пластид, дай-ка лом! Но мне казалось, что мы таки боремся за сохранность базы. Лом, дай пластид! Я ее содержу. Осторожней с доверием, сержант. Близкие ранят больнее всего. Под операцией, ты понимаешь, должно быть грандиозный провал. Джонни Мактавиш наивен, и во что бы то ни стало, ему нужно знать правду. Слышал фразу «правда помогает жить». Вранье это. У кого правда, тот и сильней. Даже Прайс, бывало, его останавливал. Наивность делает Мактавиша уязвимым. Он легко поддается влиянию и может стать жертвой обмана. Прайс это понимает и старается направлять его энергию в нужное русло, сдерживая его порывы и предостерегая от необдуманных действий. Неравнодушным людям тоже нужно знать то, что происходит вокруг. Особенно если это касается непосредственно того, где они живут. Опять ворчишь? Да я просто хочу понять, Солнце, почему вдруг на нас с неба посыпались... Ракеты. А Джонни он слишком наивен. Чтобы играть в это. Но он тот, кто может компенсировать свою наивность навыками по уничтожению врагов. Он будет драться в прямом и переносном смысле за каждую задачу и за каждую жизнь. И если кто-то не прав, он этого не оставит. Это замечается в конфликте с Филиппом Грейвзом, когда он занимался репрессиями в Лос-Альмосе, а до этого поднял оружие на тех, кого называл своими братьями. Эти парни внизу из мексиканского спецназа и 141. Они нам как братья. Окажем им помощь и сделаем Наша дело, да? дружба для тебя не Вот игра. так. Не слишком часто братьев меняешь. Собрали здесь сброд уголовной твари. Криминал. Работорговля, ублюдки какие-то. Мне хватает анонизма. Нам угрожаешь? Эррор, не угроза. Я стукану генералу. Вообще-то он уже в курсе. Конфликт с Грейвзом стал для Джонни серьезным испытанием. Он увидел, что мир не так прост, как ему казалось, что люди, облеченные властью, могут совершать чудовищные преступления, прикрываясь благими намерениями. Этот опыт закалил его, сделал более осторожным и подозрительным. Он понял, что за правду нужно бороться, и что справедливость не всегда торжествует. Поджог. Ну херакнем, мои орки хоть всю эту державу оттарабанят. А ты за словами Я так. своими слідкуй. Домик точно осилим. Джону и Саймону пришлось стать свидетелями резни в городе, и Джон был не в самом хорошем положении, в отличие от Саймона. Раненый, подавленный эмоционально, и если бы не радиосвязь с Саймоном, то Джон бы сломался. Будь начеку. Союзников тут у тебя ровно 0. Но мы же друзья. Мы напарники. Про дружбу, Джонни, в уставах не пишут. Удаленное общение им помогло не опустить руки, ведь суд мало что может решить, если речь идет о военных преступлениях, а они должны были выжить. Ищет нас изо всех сил. Почему?
Грейвс в этом замешан. Как бы то ни было, мы по самые уши в дерьме. Мы должны докопаться до правды. Почему не бывает слепых десантников? И почему? Потому что их собаки боятся прыгать. Джон Мактавиш – яркий признак того, когда за справедливость нужно отвечать. Такие люди обычно собой жертвуют. В дуэте с Саймоном Райли Мактавиш находит некое равновесие. Хладнокровие и цинизм Гоуста уравновешивают его наивность и импульсивность. Они формируют мощную команду, способную решить самые сложные задачи. Их связь, зародившаяся в хаосе Лос-Альмоса, становится прочной и нерушимой. Они оба понимают, что в этом мире, где предательство и ложь стали обыденностью, им остается полагаться только друг на друга. Наивность Мактавиша – это его сила и слабость одновременно. Она позволяет ему видеть мир в черно-белых тонах, где есть правда и ложь, добро и зло. Это делает его решительным и непоколебимым в своих убеждениях. Тебя насадят на кукан за твои делишки. Серьезно, пендеха. А может, фраерок тебя? Он не станет закрывать глаза на несправедливость, даже если это ставит его под угрозу. Эта черта характера очень ценна в команде Прайса, где моральные принципы часто подвергаются испытаниям и где легко запутаться в сети интриг и манипуляций. Я протыкал ракетами мужиков, и я больше не хочу так, ибо я нашел его. Это нормально. Нет. Да. Мы же команда. Все мы.